ехали в Чистоводное. Ищем место для ночлега в палатках. Не просыпалась. Мама мужчина. Говорит, ночью я не сплю. Меня сейчас, я не поняла, обвинили в том, что я впервые за долгое время крепко спала ночью. Да, Жанна? Да. Уехали мы, ехали, столько мест проехали, короче, далеко уехали, но место нашли просто прекрасное, да? Нравится место? Юлька вот тут лягушку нашла. Маленькая, привет. И рыбки есть там. Близко сильно не очень. И главное, у Вовы доступа не будет к речке прямого, да? Не успеет туда. Ник вон текет. Вау, тут прям даже родниковая вода. Вообще круто. Мы тут вообще не были никогда на этом месте. И здесь прекрасная речка. Местами даже с песочком. Вода такая себе нормальная. Класс. Короче, лагерь разбить особо не получается, потому что все хотят в речку. Тимофей говорит, уже вроде нормально так. Вовке тоже надо с ручником. Срочно. Там вообще-то Вов на спуск. Да, рвется. Ни в какую не хочет. Скажи, мне срочно надо туда. Сколько шиповника. Мама, не горюй. Наберем, насушим. Просто красота нереальная. Вовчик, вкусные желуди? Вкусные? Ой, сколько желудей. А тут у него очень дела важны. Посмотри на маму, Вова. Какая? Ну-ка, дайте я вас сфоткаю. На меня смотрите. Будем спать сегодня на соломе, да? Чуть-чуть не хватило. Сюда чуть-чуть. Вовчик только проснулся. Да, Вовчик? Ты только проснулся? Тебе хорошо? Отгоняй. Привет, маши, Вова. Привет. Привет, сынульчика. Вот, машет моя зайка. Всем привет, да, ладушки. Костерчик у нас там. Мы чуть-чуть на другое место перешли. Здесь ровно, более просторно. Чаек греем на костре. А там у нас Тимоха. Там у нас Тимоха. Город строит из песка на воде. Моржик! Моржик, а моржит, как водичка? Как вода? Нормально. Уже ближе к вечеру Тимофей у нас не вылазит из воды. 28 августа. Переживали, что будет холодно, но очень хорошо. Город построили на заводе. А ты что? Хочу поймать гальяна полного. Какого-нибудь гальяна? Да, он один плавает. Не знаю, клюнет, не клюнет. Ладно,
Покажешь, если поймаешь что-нибудь. На красный. Красная первая запомнил, теперь зеленая. Что? Надевай. Теперь какая молодец. Вот. Давай. Вот. Давай. Молодец. Спасибо. Нормально, сын тренируется, а батя жив. Вообще офигел, батя. Мои маленькие. Показывай свою. Рыб один Как и хотел. запеченный. Один запеченный рыб. Стружечка. Только чуть-чуть подальше она расплывается. Вот она, красота. Завтра много наловишь? Нет. Почему? Ну, я приехал отдыхать, завтра же за мамой пока съезжу, пока туда-сюда. Может подумать, что вы лет на котлет будете или еще что-то, а вы просто палки. А мне, скажи, тоже надо, да? Вот у вас была моя. А кто зевает? Ой, папа там такая снимает, если я вытащу, Все три вытащили. Она у тебя, да, она у тебя сыроватая, Жан. Поищи вон там другую, там очень много есть. Куда мы собрались? Куда мы собрались? Вова. 9 часов утра. Вовочка так балдеет на свежем воздухе, что уже опять заснул. Проснулся 7:30, позавтракал и задрых. Папа уже наловил рыбку. Где твоя рыбка? Вон она. Вкусную рыбку. Где она валяется? Вон на мешке. Подожди сейчас. Мы все в 9 утра завтракаем. У нас квадратные морды. домой. У нас тут такой завтрак. Мюсли с молоком. Сгущенка с ушками. А, ложка есть? Ну, там надо поискать. Вон там папина рыбка валяется. Вкусная. Как вы спали все? Ну-ка быстренько скажи. Нормально. Ну, Костюку вообще была норм, да? Самый у нас не мерзлявый. Ну а в целом хорошо все. Мы с Вовочкой вообще прекрасно. Нам сделали, а как это называется, королевские ложа. Вкусная сгущенка? Я не понимаю. Смотри, не перелей, будет сильно сладко. Я попробовала, там вообще горькая. Приехал наш папа и привез наше мясо. Которое мы забыли, когда ехали за бабушкой. Вова, солнышко. Да? Ну, вот они, забытые наши шашлычки, готовятся. У нашей мамулечки сегодня юбилей. Привезли ее сегодня к нам. Пока готовится шашлык, мы поедаем арбузец. Че, будем поздравлять бабушку? Отправлять. Чего отправлять тебе? Я ей предложила, Кому? она сказала, бабушка Света, я пойду с вами на дачу поеду. Моя мама с вами на дачу поедет. О, вот это она дожилась. Ну хорошо. Кофемашину мне привезли. Это не кофемашина. Кофемашину мы себе позволили. Я бы завтра с собой взяла. Куда? А, ну куда, на дачу, а там же свет. Послезавтра. Там нету света там, что ли? Нет. А как вы будете без света-то? А что, мы что там ночью, что ли, будем? Че, Санька генератор привезет вам? Чё? Да, ну, ты Во, да, вот не облизывайся, не облизывайся. Ну, Саша, улыбайся, чмокни маму в щечку. Вот так. Аттракцион у нас закапал дождик.
Да, ты его может выпустить. Ну, ты будешь за ним следить? Кость, ты будешь за ним следить? Выпускай, конечно. Ой, отдохнули мы очень-очень классно. Первая партия поехала домой с бабушкой девочки. Мальчики пошли собрать шиповника. Посушим, будем заваривать чай. Очень классно, но очень-очень мало. Мы вообще любим на природе долго жить. Но, к сожалению, все реже и реже это получается возможным.